Сьогоднішній захід це дійсно світова подія, можу назвати, тому що проведення такого рівня міжнародної конференції в Україні проводиться вперше, оскільки ми маємо можливість не просто на своєму рівні провести а запросити гостей із різних передових безпецоведучих країн, сполучених Штатів, Канади, Словенії, Білорусі і інших. Хочеться сказати, що планувалося не просто організацію проведення, а це. Конкретна співпраця з світовими лідерами, як по виробництву поліграфів, так і відповідно ті, які мають відповідні напрацювання. Історія українського поліграфу, вона дуже коротка. Ми тільки з 97-го року почали практично напрацьовувати цей досвід. Але разом з тим, вже у нас сьогодні є певне напрацювання, як в наукових, так і безпосередньо і практичній практичні діяльності. Сподіваємося, що сьогоднішня наша зустріч це той буде закладений під морі. Ук для співпраці співпраці з поліграфового світу, оскільки в нас є конкретні пропозиції, у них є конкретні пропозиції. Ми намагаємо, намагаємося безпосередньо це все об'єднати для того, щоб розвивати поліграф України. А чи є які особливості використання поліграфів в різних країнах? Звичайно, Це звичайно, звичайно, звичайно різ, різні безпосередньо кожна країна по-своєму долала шлях, що стосується освоєння поліграфа. Тому що тут пов'язано із історією кожної країни, тут і з технічним і іншим розвитком тієї чи іншої держави. Тому, наприклад, сьогодні не можна сказати, навіть методики проведення поліграфних досліджень, вони є різні. Вони є різні. єдине вони і немає, вони не. Не может быть унифицирована. Я думаю, что для того, чтобы ви могли чтобы говорить про якусь то це треба, щоб чтобы прошел определенный час. времени. Конференция, которую мы организовали, она имеет узкую тематику, связанную с полиграфом, с его применением, развитием, с обучением специалистов. В организации конференции участвовали. Академия, Национальная Академия МВД Украины, Академия труда, социальных отношений и туризма и Ассоциация адвокатов Украины. Это наши помощники, помощники коллегии Поликопова Украины можете нам показать, как работает или какой-то краткий как какой по данному Ну, чтобы показать, как работает, необходимо уделить немножко больше времени, потому что э, необходимы специальные условия, то есть и кресло, и э, какая-то демонстрация. Она возможна только при подключении датчика, здесь даже сесть нет. Я могу вкратце обозначить, что любой полиграф, работает или основная задача полиграфа. Это высококачественный регистратор, очень чувствительный. Любой полиграф относится к классу медицинских приборов по безопасности для человека, по точности фиксации, интерпретация данных, результатов тестирования связано напрямую с образованностью полиграфа, с уровнем его профессиональных качеств. И только это дает максимальную объективность и получение вот той информации, которую мы можем перепроверять уже другими традиционными способами. Где сейчас используется полиграфы в Украине? Полиграфы используются, как правило, при проведении расследований, если совершено какое-то происшествие. И это проведение кадровых тестирований, прием на работу, выборочные проверки уже работающих сотрудников. И как развивающаяся тема, она новая, она очень специфическая. Это судебная психофизиологическая экспертиза с применением полиграфа. То, что может рассматриваться как одним из доказательств в суде, Такие экспертизы проводятся, ну, наверное, только последних пять лет примерно, но очень мало. Но они принимаются судами, принимаются следствием, если это все грамотно, процессуально оформить. Вот сейчас какие полиграфы используются в Украине? Вот я знаю, вот, вот тут у вас есть США да, и Канада. Вот, какое отличие между этими полиграфами и вот, какие именно в Украине? Ну, я хочу сказать, что на сегодняшний момент, ну, последних 30-40 лет, используются полиграфы выпускаются только в трех странах. Это в России, в Америке и в Канаде. В России в большей степени используются российские полиграфы. Они по цене более доступны, по качеству все приборы примерно одинаковые. На сегодняшней конференции представлены производители двух ведущих мировых брендов: это полиграфы, американские полиграфы компании Oxiton. Ну, давайте без компании. Просто у нас на конференции представлены... У нас на конференции представлены полиграфы ведущих зарубежных производителей, которые по своему конструктиву в общем-то мало отличаются от других. Но вот это новое бренды которые вот и нам интересны и на наше приглашение откликнулись приехали с удовольствием мы смотрим они, они отличаются вот друг от друга отличаются. может удобнее с каким работать или как или вы знаете значение, вижу, вот это все равно что спросить чем отличаются Mercedes от toyota Отличие в комфорте работы, во внешнем виде, в качестве исполнения материалов. Но что самое главное, это удобство программы, компьютерной программы, с которой работает специалист. Вот это является, наверное, ключевым. Мы какие образцы используем? Например? назвать модели? Не не не, именно США, Америка или США. Используется Канада... все, а. используется все, кроме Канады. Канада mm -hmm. вот она впервые появилась у нас. Мы присматриваемся интересные модели. В основном мы используем российские и американские полиграммы. Какие самые большие сейчас проблемы в том, чтобы использовать полиграфы, вот, ну, кроме кадров, то непрофессионализм кадров? Да, вот, ну, я приятно. особых проблем не вижу, ну, разве что экономическая ситуация в стране, когда люди хотели бы и могли, хотели бы, но не могут. Потому что любое тестирование на полиграфе достаточно дорогостоящая процедура, но, как говорится, из пушки по, по воробьям не стреляют используется полиграф только в очень серьезных ситуациях. Когда соотношение, э, если человек оплачивает, то он знает, что эта информация действительно стоит этих денег.